Всем привет! Если в Substance замечали, появляются вот такие швы, которые на пустом практически материале присутствуют. То есть вот его отчетливо видно этот шов. И все усугубляется при увеличении металлик и roughness. Вот швы, UV-швы становятся еще более очевидны. Убрать это можно каким образом? Зайти вот в настройки. И AO Quality. Quality. Поставить на ультра, например. Вот все, швов больше нет. То есть это... Этот шов, он вылезает просто в вьюпорте. То есть на самих текстурах его не будет, даже вот на хай. Хорошо работает. На медиум уже появляется.